Не секрет, в современном мире фактически правят мессенджеры и каналы коммуникации. Многие поверили, что можно спрятаться в интернете, творить что угодно и избежать ответственности. Нет, нельзя. На защиту персональных данных, например, теперь работает не только КоАП, но и УК. Все это совершенство уголовного законодательства с учетом новых веяний, вызовов и угроз. О применении нормы нового кодекса об административных правонарушениях, правоприменительной практике, пробелах и коллизиях заместитель генерального прокурора Беларуси Алексей Стук. Алексей Константинович, добрый день. Здравствуйте. Мы часто говорим, что совершенствование уголовного законодательства – это важно и для государства, и для общества. Вот мы уже как полгода живем с новым кодексом об административных правонарушениях. Оценив правоприменительную практику до и сейчас, вот что можете сказать, и в части особенно, какие нормы нового КоАП нашли отражение вот в изменениях Уголовного кодекса? В последнее время наблюдалась тенденция увеличения вождения транспортных средств водителями, не имеющих водительских прав. Вот если прибегнуть к статистике, то в 2018 году их наблюдалось 47 тысяч, в 2019 году 50 тысяч с лишним, в 2020 году более 54 тысяч. При этом опасная тенденция, что многие садятся повторно и даже неоднократно совершают это правонарушение. Опять же, в 2018 году 7 тысяч, в 2019 более 9 тысяч, а в прошедшем году более 11 тысяч сели повторно и управляли транспортным средством, не имея водительских прав. Есть опасные и трагичные случаи. Молодой человек 28 раз привлекался к административной ответственности за всякого рода нарушения. Он не имел водительских прав, 8 раз управлял, не имея водительских прав. Ну, а забегая вперед, можно сказать, что он 4 раза безуспешно сдавал экзамены, теоретический экзамен не мог сдать в ГАИ. То есть он толком-то и правил не знал, тем не менее он упорно садился за руль, подвергал опасности себя и других участников движения. И как результат, на территории Борисовского района машина под его управлением, в котором находилось также 5 молодых людей, столкнулась с автопоездом, легковушке досталось, и все, кто находился в легковом автомобиле, в том числе и этот водитель, все погибли. Поэтому с учетом общественной опасности вот этих вот правонарушений, теперь, после 1 марта, после введения административного кодекса в действие, тех, кто осмелится сесть за руль в 3-й раз, после 2 административных правонарушений в этой части, его действия перетекут из сферы действия административного в Уголовный кодекс. Хотелось бы еще остановиться на той категории так называемых бесправников. Она имеет тоже свои составляющие. Прежде всего, это люди, водители, которые лишены водительских прав за те или иные нарушения правил дорожного движения. Водители, которые имеют долговые обязательства и по ходатайству судебного исполнителя лишены права управления по решению суда. Водители, которые вообще никогда не имели прав. И лица, которые по медицинским показаниям не могут быть участниками дорожного движения. Вот эта категория тоже особенно опасна, потому что в практике есть случаи, когда люди при наличии определенных заболеваний, ну, как правило, это либо зрение, либо это заболевание сердечно-сосудистой системы, когда возможна краткосрочная потеря сознания за рулем. И в судебной практике есть случаи, и неоднократные, когда вот такая краткосрочная потеря сознания вела к неконтролируемому далее движению машину, она врезалась в другие машины, выскакивала на тротуар, и были жертвы. Ну, в принципе, все понятно, почему ужесточено наказание и ответственность вот за нарушение ПДД, уголовная ответственность. Касаются ли эти изменения вот именно лиц, управляющих транспортным средством, в состоянии алкогольного опьянения? Это тоже предусмотрено в уголовном законодательстве. С апреля текущего года действует норма, которая ужесточает ответственность водителей, которые сели в нетрезвом состоянии, либо подвержены различным психотропных веществ и совершили дорожно-транспортное происшествие. Если раньше дополнительное наказание по этим статьям заниматься определенной деятельностью, а это означает лишение водительских прав, ограничивалось до 5 лет, то теперь для этой категории виновных, повлекших причинение тяжких телесных повреждений, смерть 1, 2 и более лиц. Для них предусмотрено
лишения водительских прав до 8 лет. Алексей Константинович, насколько мне известно, блок экономических преступлений также расширен в новой редакции УК. Например, такой термин, как налоговое мошенничество, совершенно новый, и, думаю, в вашей практике тоже. Что касается правовой нормы, действительно, это новая норма. Законодатель ее разрабатывал уже давно, потому что наметился был некоторая, правовая, что ли, неурегулированность. Уголовно наказуемо была неуплата налогов. Теперь есть определенные схемы с единым экономическим пространством, когда налоги платятся, а потом представляются документы, естественно, подложные, несоответствующие действительности документы, с целью вернуть этот налог и в дальнейшем освободить от него. Вот для пресечения этих схем, чтобы эти схемы не работали, значит, введена статья «Налоговое мошенничество», поэтому само представление этих схем, а если, опять же, это повлекло и возврат налогов, это тоже усиленная ответственность. Ну и, по-моему, еще ж усиленная ответственность, что касается тоже неуплаты налогов, фонд социальной защиты. Да, совершенно верно. Это две параллельно идущие линии уголовной ответственности, потому что, опять же, на большом разговоре шла речь о зарплате в конверт. Это должно быть, естественно, искоренено. Потому что, кроме того, что это уход от налогов, ведь те люди, которые получают зарплату в конвертах, они в дальнейшем, это идет мимо официальной бухгалтерии, и они потом когда они уходят на пенсию, они не так социально защищены, и пенсию с этой зарплаты они не получают. Поэтому, чтобы не работали и эти схемы, введена ответственность и за неуплату страховых платежей. Эти две статьи, они призваны все-таки пополнять бюджет и поставить преграду всякого рода мошенническим схемам в плане уплаты налогов и других обязательных платежей.